Ой, шкурка. Смотрите, чтобы не было шкурки. Никоша, скажи, что ты делаешь? Я, делаешь на квадратике. На. Ага, твои шаги. А? Это, я не знаю, что это. Как это? Ты что уже рассказывала? Я делаю винегрет. Самый вкусный на мире. А что за ингредиенты? Ингредиенты. Картошка. Огурцы. Морковка. И буряк. И я вот так делаю. Видите? Пальцы не жал. Мама говорит пальцы, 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 пальцы. И сейчас, бабуля, а можно я буду это делать? Что? А упала, что-то упало. Упал буряк. И морковочку надо еще добавить. Осторожно. Не, пока не буду. Як много їсти будемо. Якось так. Бабуля, я це буду робити. Да ну ты ж так не порежешь. Порежу, конечно. Ой, Ну, давай я помогу вначале. сложно буряк. Что ты делаешь? Все правильно делает. Молодец. Можно я тебе помогу? Мне бабуля помогает. Хорошо. Ника, ты любишь буряк? Да, А готовить любишь? да. Даже бабуле помогаю. Бабуле даже помогаешь готовить? Да, когда-то мы с бабушкой делали блинчики. Ты сама? Нет, мы с бабулей. А когда-то бабуля сама. Да. Да. У нас осталось. Нет, Ника, самое вкусное блюдо, которое мы готовили вместе, оно вспомни. Так морковку не надо. А ну, какой? Как он назывался? Тертый, что ли? Такой самый вкусный. С кремом таким. Торт? Как он? Не помню. Крем мы с тобой сначала делали коржи. Вот. Банановый? Вкусный! Ну, Наш пирог это хамелеон! не хамелеон. Наполеон. Наполеон! Наполеон. Наполеон! Давай. Это тортик, а не пирог. Давай. Дай мне. Мамочка, да, пожалуйста. Осторожно, не кушай. Давай, может, мама поможет все-таки буряк, Ника? Нет. Обрезай, обрезай, обрезай. Ника, как мы его будем кушать, золото? Ну, я в этом деле разбираюсь. В этом деле ты разбираешься? Сейчас, подожди, дай мне, пожалуйста. Мякай, мякай. А что ты Не делаешь? надо, не надо, Никочка, так много. А что ты делаешь, Дось? Это зачем такое делаешь? Чтобы были квадратики. А, чтобы были квадратики, да? Да, чтобы... Типа разъединяешь их, да? Да. Ты такая красивая, Дось. Где? Здесь? Везде.
И на лбу тоже. А во лбу... Я буду высыпать. Хорошо, я поняла, учту твои похвалы. Давай, дорезай уже. Вот это ты мне Винегрет. помогла. Вот это ты мне помогла, конечно. Ромника, еще раз расскажи нам, какие ингредиенты все-таки входят в твой винегрет. Огурец, Угу. буряк, Угу. картошка, Угу. морковка. И все, или еще что-то будет там? Что там будет? Я даже не знаю. Ну давай. Может, положим яблоко? Не, Че? потому что это надо не фрукты, а овощи. Да? Да. А может, мясо положим? Да ну хватит уже. Рис, что ли, положим, Ника, бабуля? кто тебя научил резать овощи? Бабуля. А мамуля? Тоже мамуля, папуля, мамуля, бабуля, папуля. То есть мамуля и бабуля. Ника, а чего ты не хочешь делать блинчики с мамой? Потому что мама невкусные блюда. То есть вкусные. Но я не хочу с ними делать, потому что я хочу и тебе помогать, и маме. Только что-то значит, мама невкусные блинчики делает. Ника, что ты... Да, вкусные, вкусные. Ну что ты... Нет, подожди, ну, Ника, ну так не так. Ну это уже чересчур, это уже не палки. Ник, Отрежь, что ты делаешь? Отрежь. сейчас все сделаю. Ник, пожалуйста, успокойся. Уже заигралась. Мама блинчики невкусно делает. Я могу и обидеться. Она не так уж и говорила, ты что? Идем. Хорошо сказала. Мама, А? вкусные блинчики. Ты же говорила, что мама не умеет. Умеет. Только она честно не умеет. И ее надо научить. Да, конечно. Ага. Ну, вообще не умеет. Да все, я обиделась на всех вас. Эй! Я тогда на тебя обижаюсь, знаешь, из-за чего? Из-за чего? Из-за того, что ты сказала нормально, что папа идет сам на фильм. Микуш, ты можешь себе, знаешь, как сделать? Смотри, вот так вот, маленькие, как будто бы. Да? А потом вот эти маленькие вот так вот просто брать и вот так. И вот, Хорошо. и вот, смотри, вот так вот тоже можно. Ну, пожалуйста. Я сама хочу делать. Хорошо, пожалуйста, девушка. И вот так. И вот так. Ник, так а тебе нравится Наполеон? Да. А что тебе именно нравится? Готовить или кушать? Будем Готовить или кушать? готовить. Да ты что? Моя любовь. А что же именно тебе нравится? Теперь, раз мама не умеет готовить блинчики, будешь готовить не как ты, Луна. Сама? Ну да, я же... Не за что! Не кричи, не кричи, что ты кричишь? Потому что у меня чисто обувь. Так. Все? Нет, не все. Ника, ну что ты опять сделала? Дочь, Ну, что ж таке? Ну, я же тебе рассказываю. мы ще лук будем добавлять. Я же тебе только что рассказывала, как нужно сделать. Ну да, рассказывала. Но я вот Бери это- вот это. Стой. Положи, пожалуйста, у тебя же вся грязная майка. Почему ты не делала ни фартух, ничего? Подожди, пожалуйста. Бабушка мне не дала. Бабуль, дай мне, пожалуйста. Нет, уже все, он уже грязная. Кофту надо будет стирать. Не кофта, а майка. Вот так вот ложишь и вот так вдавливай, вдавливай. Вот умничка. Молодец.
Угу. У нас еще морковка. Да. Да, А морковку это же- можно вот так класть. Смотри, вот так. Кладешь вот так. Давай. Теперь давливай это туда сверху. И вот так. Можно просто... Я больше сама немножечко. справлюсь. Конечно, сама, пожалуйста. Вот, умничка, да, пальчиками большими. Надо чуть уже добавлять. Ой, надо уже сюда добавлять. А Давай. Молодец. Да ты вообще, Ника. Я в захвате. Что ты без вот тебя так делаешь? робить, бабуль? А? Вот так робить? Угу. Что бы без тебя делала, вообще не знаю. Бабуля, камера. Бабуля, ты камеру закрыла. Ой, простите. Что ж ты не сказала раньше? Мне масло надо. Ой. Бабуль камеру закрыла. Бабуля, камеру закрыла. О, Ромка, привет! Мы готовим Какой ром? наш винегрет. Так, что нам осталось? А, все, ты уже все сделала? И добавили еще туда масло, да? Подсолнечное и оливкового. Да, Доця? Да. Я посылаю. Смотрите, у нас. А что это за смесь? Где смесь? Так, Никуша, давай, ну что, так расскажи, что там. Рассказывай, что там, Доть. Я не помню. Что еще добавлять, бабуля? Ты показывай, что ты добавляла туда. Я перемешиваю. Никуш, что там? Стой, стой, подожди. Можно я перемешу? Конечно. Смотрите, там